Если у вас хронический бронхит, мучает кашель, возникают частые простуды, мокрота плохо отходит, постковидный кашель или имеются заболевания легких, включая пневмонию, а также если вы пользуетесь вейпом или электронными сигаретами, обратите внимание на препарат N-ацетил-L-цистеин. Он способствует более быстрому выведению мокроты, токсинов из организма, восстанавливает клетки печени, разжижает мокроту, смягчает симптомы бронхита. Помимо этого, средство обладает антиоксидантными свойствами, укрепляет иммунитет, благотворно влияет на психическое состояние. Особенно рекомендуется людям, которые курят или живут в крупных городах с постоянным воздействием неблагоприятной среды экологии, работают в шахте, а также тем, кто хочет защитить печень после употребления алкоголя и вредной пищи.